Всем, всем, всем привет! С вами Вова, и сегодня мы поиграем в Майнкрафт на версии 0.10, не 4, Опять. А Смотрите сами! Ла -ла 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 -ла. Да, это новая версия. Ох, какой... ай яй яй не туда, не туда, не туда, пацаны, мы не туда зашли. Ну или считайте, давайте я вам покажу и эту карту. Смотрите, эта карта карты Леонида. Это типа душ с жителями. Тум -ту -ту -тум, -тум, туша. Это туша жителей. Смотрите, как это действует вся эта штука. Очень лагает, потому что... Да, это вот такая вот штука. та -дам! Короче, да. Ну и вот. Сейчас, погодите, на паузу поставлю. Ну и мы продолжаем. Смотрите, выходим с этой карты, заходим на одну карту. Вообще суть, э, я это назову драгоценный дождь. Вообще суть карты вот в чем. Смотрите, мы находимся на такой карте, где сундуки. Мы сейчас просто и вот они сундучки и тентишечка. Смотрите, сейчас э, вы просто взорветесь, да. Ну не вы, а смотрите просто, вы сейчас взорв... ваши мозги взорвутся как-то. Вот так! Именно так. Вы это видите? Вы видите, как это лагает? Это вот столько вот вещей! Неподдельных! Смотрите, видите, это все неподдельно! И они все у меня в инвентаре! Погодите, пацаны! реально? Ложка, да, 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 да. А, -а, а, я дюпы. Погоди. Да, у нас была временная пауза. Вы видите, сколько здесь вещей. Вот то. Это не обман. Я это назову драгоценной дождь. Пошлите на карту на следующую. Следующая карта, ну, вам всем известная, просто, как сказать, вообще никому не известная. Это это карта на выживание, в которую я уже сто лет не играл. Ну, которую я вам показывал, конечно. Давайте рассмотрим больше. Я вам не показывал свою шахту. Блин, здесь я без счета, к сожалению. Это я все потому что сам строил. Без щита выживал по, -по сильненькому. Надеюсь, я без мобов играю. Если сейчас я с мобами буду играть, мне будет бобо. Большое. По идее, нет. Здесь типа житель. Смотрите, вот, житель. Да типа. и все равно, даже если мы оба есть, видите, что? Мы, хитр... мы хитрые. Пошлите в мою шахту, вы офигеть, когда ее увидите, во-первых. Вот мой инвентарь пуст. Для чего я в шахту пойду? Вот, смотрите. Здесь есть два. Сначала пойдемте в первую шахту, в которую я почему-то задом захожу. Пошлите по-нормальному. Сейчас. Идем. Вот здесь вот такая вот шахта. Она вниз идет до бедрока, а потом идет уже сама вот такая шахта. Вот она такая вот. Здесь ничего не скрыто. Вот здесь вот такая вот шахта. И вот здесь уже скрыто. Вот где-то вот здесь. Нет, я не помню, погодите. Вот где-то здесь надо прокопать. А, ну, по идее, да. Там вот, где булыжник был такой. Там надо будет прокопать. Ну, смотрите, по по давайте выберемся. А, вот, вот здесь надо прокопать, и там будет шахта. Ну, вот, ну вы понимаете, короче. Пошлите отсюда. Блин. Батареечка разряжена нынче. Плохонько. Видите, она какая гигантская у меня, вау, да? Я ее очень долго строил. Да вообще на этой карте я уже как полгода не играю. Она у меня заброшена. Ну, у меня просто у меня здесь уже все есть. Но я ее сохранил, чтоб там. И я вам говорю, если вы хотите написать, со... если вы хотите со мной поиграть по сетюхе после там школы, ну мы где-нибудь встретимся, просто напишите. Я хочу поиграть по сетюхе на этой карте. Ну и вот, блин. Погодите, почему-то я не могу вылезти. А, все. Перелагал он, наконец. Погодите-ка. Ну и мы продолжаем, пойдемте дальше. Я уже не знаю, все. Мы почти выбрались. Теперь пошлите сюда, который я сам обнаружил. Это шахта меня привела по лаве. Это вот самое главное, что я куда я прошел. И здесь большая вот лестница, но я так спущусь. Вот здесь потом вот так спуск. И сейчас мы дойдем до этого. По идее, это вот это. Я не помню, но по идее, это вот это, да? Смотрите сейчас. А, здесь просто темная шахта вот эта. Нет, нет, на меня паук еще нападет. А я думаю, что она у меня закрыта? Блин, погодите, я походу куда-то не туда иду. У меня где-то здесь была лава. Это ж я помню хорошо. Где она? Я что, без мобов играю? Правда что ли? Эпик! Сейчас будет, будут монстры, сейчас будет сложно очень. Так что я хочу умереть, пойду в темноту сам. Сейчас вы там увидите либо какого-то моба, либо кого-то. Но вы ничего не будете видеть. Опа! Опа! Опа, Вася! Железо с золотом. Погодите-ка. Ну, короче, поздравляю всех девочек с 8 марта. И да, я так резко обрываю видео, но я хочу, чтобы скорее я умер, во-первых. А во-вторых, мне и так придется... Погодите-ка. Все, короче, всем-всем пока к нам гости. Всех девочек с 8 марта с международным, международным женским днем. Поздравляем! Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем, всем пока, и там Лава.